Дорогие наши VIP гости, привет, друзья! Смотри в мои глаза. Продолжаем замечательный вечер, эту прекрасную встречу. И я... Это замечательный вид VIP-вечеринки, самых дорогих, самых потрясающих, самых прекрасных и самых значимых VIP-гостей. Очень долго уходила от сетевого маркетинга. Поверьте, я очень долго от этого отмывалась. Но сегодня я снова здесь, потому что я знаю, что я сильна в этом сегменте, я знаю, что у меня есть опыт, я знаю, что меня любит аудитория, я знаю, что я смогу ей предложить то, во что я верю. И поэтому я приглашаю наших гостей в торговой марке Рейн из Киева. Они сегодня здесь! Марина! Ваш выпускный топ-лидер торгового марка Рейн. Сегодня играть сумасшедшие обороты! Ребята, я вас прошу, познакомьтесь и поверьте в это. Здравствуйте. Такое приветствие, первый раз представление. Меня зовут Марина Коротыч. Я тут лидер компании Rain International. Это сетевая компания, которая представляет абсолютно инновационный продукт на нашем рынке. На 45 рынках мира и на рынке Украины вот он только второй год. Это клеточное питание. Смотрите, я за здоровый образ жизни, но я люблю выпить на таких вечеринках. Я люблю покурить сигаретку, хотя я мама 3 детей, но я люблю тоже расслабляться. Вот. И этот продукт для меня стал такой палочкой-выручалочкой, не только для меня, но для меня в моих вопросах, для каждого человека, особенно живущего в мегаполисе, это очень классный продукт именно для здоровья. Я попрошу презентацию. Нет? Нет? Сейчас я вам покажу кое-что. Смотрите. Наш современный мир, особенно живя в мегаполисе, мы дышим чем? Не очень чистым воздухом, правда? Мы кушаем что? Не очень правильную еду. Наша еда вообще на 90% пустая, на 40%. Между тем, нам надо оставаться активными, энергичными, нам надо зарабатывать деньги, нам надо работать, нам надо заниматься сексом, то есть все нам надо делать. Вот. И это продукты, которые, включая в свой рацион, буквально по несколько ложечек в день, вы это все получите. Вы получите энергию, вы получите здоровье, вы получите решение вопросов по своим здоровью. Я вам покажу, как это работает. Это клеточное питание, это семена, перетертое в состояние слюны, гелицептика, которые сразу моментально через слизистую во рту попадают в клеточки нашей крови. 98% усваиваемости. И клеточки питают всеми витаминами, минералами, омега-3,6,9 кислотами, все, что необходимо человеку в современном мире. При том, при всем, здесь рекордное количество антиоксидантов, что защищает нас, особенно ваш город, я в вашем городе редкий гость, несколько раз была, у вас не очень хорошо с экологией, правда? Рекордное количество антиоксидантов, то, что защищает нас от свободных радикалов, от нашей экологии. И я вам покажу, как меняется кровь. Нет? Оно работает на клеточном уровне. Через несколько минут после буквально 1 чайной ложечки вот этого соула, соул это восстановление, это американскими учеными более 15 лет этот продукт изобретался для того, чтобы реабилитировать деток во время химиотерапии после лейкемии. Абсолютно натуральный продукт, который работает на клеточном уровне. Через несколько минут после чайной ложечки кровь разжижается до нормального состояния. Вот, я вам хочу просто показать, еще не могу показать, как у меня был такой опыт. Я вообще с БАДами дружу 10 лет уже, я за профилактику. Я не за лечение, а за профилактику. У нас на самом деле есть 2 пути в этой жизни. Или не допускать, или потом лечить. Или аптека, или недопущение. Вот эти 3 пакетика, это 3 пакетика здоровья, которые позволят вам не допустить. Но если уже что-то есть, позволят восстановить. Слышно? Да? Я так, после таких тем сегодня углубленных, сложно о здоровье. Этого пакетика в целях профилактики хватает на 6 дней. Но человеку, живущему в мегаполисе, вообще американцы, конечно, разрабатывали, что пакетик в день человек пил. И мы получаем очень классные результаты и от ложечек. Для профилактики достаточно 2 чайные ложечки соула. Соул – это восстановление наших клеток, это наша энергия, это наш хороший сон, это наша красивая кожа, это наши красивые волосы. Пор – это детокс, это полная чистка организма, полностью состоит из семян зеленых растений, расторопша, ростки пшеницы, спирулина, хлорелла,
Все на основе черного тмина. Семена черного тмина в Коране написано, исцеляют от всех болезней, кроме смерти. У нас на самом деле в руках уникальный продукт для здоровья. И третий бенд для опорно-двигательного аппарата. Это очень классно для спортсменов. Саша меня здесь подхватит и расскажет более детально вот про этот продукт. То есть куркумин, черный тмин, глюкозамин, то, что надо для наших связок, суставов, опорно-двигательного аппарата. Я хочу, дайте мне, пожалуйста, кликер, я хочу... Нет? Там я вижу уже есть, а тут еще нету. Я хочу просто показать, как меняется быстро кровь после этих продуктов. Очень быстро. И как влияет на нашу кровь вообще продукты питания. Когда-то задумались, что мы состоим из клеток все. Вот мы состоим из 100 триллионов клеток. То есть органы, система органов, это уже вторично. Мы состоим из клеток. Один пакетик рассчитан от 5 до 7 дней. Поэтому такой, знаете, вот здесь отрезаете, закрывается как слипер, чуть поджали, оно на уровне пэкидж, оно слипается, да, поэтому все очень шикарно, как у космонавтов, упаковка. Давайте трансформироваться, будем переделываться в новых людей. Реально были шикарные отзывы, даже до подписания контракта. Мы с Александром Данилюк были в Будабаре, это один из самых дорогих заведений города Киев. Это Александром Данилюк находились в этом заведении, официантка, которая была уже подписана на этом контракте, но она не знала, что мы тоже здесь. Ради этого продукта мы приехали в Киев. Вот она подошла и сказала: боже, у вас такая энергетика, вы просто обязаны продавать этот продукт. На что мы ей ответили: мы давно уже его продаем. Почему-то вот люди должны соответствовать лейблу, да, вот я лейбл, я такой VIP лейбл, вот этот продукт я выбрала, и он мне нравится, он реально соответствует моему лейблу. Как хотите, верьте, не верьте, мне все равно, дорого, недорого, поверьте, свой здравый смысл, все это можно рассчитывать. Поэтому сейчас я никого не вовлекаю в эту игру, я просто презентую. Это мой выбор, выбор Натальи Принцессы. На сегодняшний день просто случайно так случилось, паузы совпали. Я работаю с этим брендом. Я уже вложила сюда деньги. Потому что мне понравился маркетинг, потому что они также смотрят, как я в будущее, потому что мы разговариваем на одном языке и работаем на одной волне. Лиля, слово для вас. Расскажите, вот вы живете с этим продуктом, сколько вы с ним живете, как вам это нравится, пожалуйста, во всех подробностях, мы все хотим это знать. Я употребляю продукт, уже многие знают, в течение года, целый год. С 1 мая 2017, 1 мая 2018 было как год. Я за год похудела на 25 килограмм. Наблюдали за моей историей в Инстаграм. Я занимаюсь спортом. Это все правда. Вот человек у меня подписан в Инстаграме, вот человек подписан у меня в Инстаграме. Я поднимаю штанги по 50 килограмм, я тягу делаю 70 килограмм, правильно я говорю? Клеточное питание мне помогает здоровый образ жизни вести. Избавилась я, сразу говорю, у меня была мастопатия. Полностью ушла у меня мастопатия. Я писала, да, в Инстаграме тоже это. Да. Мастопатию вылечить вообще невозможно. Никакими препаратами. Ее просто поддерживать можно. А я каждый год в Трускавце прохожу комиссию. Ну, мамовода, да. И в том году, вот я уже сколько его пила, в октябре месяце мы ездили, мне сказали, в правой груди вообще нету, в левой чуть-чуть осталось. Это правда, я вам слово даю. Муж мой употребляет это тоже клеточное питание, где-то месяцев 5 уже, занимается тоже спортом. Бывает, у меня нету времени даже покушать, я прибегаю, например, 2 ложечки я съем красного, и я тренировку отпашу и чувствую себя прекрасно.